Приветствую! С наступлением осенних холодов сразу начинают проявляться вспышки вирусных заболеваний. Это связано с тем, что наш организм усиливает обогрев внутренних органов, при этом ослабляя кровообращение на периферии. Это проявляется в том, что у людей в этот период очень часто холодные ноги, руки, особенно пальцы, холодный нос, холодные уши. У крови есть несколько функций. Это транспортная, иммунная и как теплоноситель или как охлаждение. Во время летнего периода кровообращение в органах иммунной системы, а это именно слизистая носа и горла, оно усилено. И любые вирусы, которые постоянно находятся в воздухе, они быстро распознаются рецепторами, и иммунная система их уничтожает. Однако в холодное время кровообращение в этих местах ухудшается. Вдобавок еще и когда человек выходит из теплого помещения на улицу или наоборот, в носу начинает образовываться влага. Эта влага покрывает рецепторы и мешает эффективно работать, распознавая вирусы и бактерии. Именно в этот период очень часто встречаются ситуации, когда вы едете в общественном транспорте, в маршрутке, здоровый, но рядом с вами находится человек, который кашляет, чихает, у него активно льет из носа, и налицо все признаки острого периода вирусного заболевания. Что сделать, чтобы не привлечь к себе внимание, сделать незаметно и при этом максимально снизить вероятность того, что вы заразитесь и заболеете, и принесете эту болезнь в семью? Сделать можно очень два легких простых движения. Первое. Это незаметно таким образом промассировать с двух сторон носа. И второе. Это понапрягать мышцы горла и языка. Пять-шесть раз. При этом не открывая рот. Сделав эти два упражнения, вы максимально сможете активировать свою иммунную систему в зонах и не заболеть, не принести это заболевание в дом. А дома уже вы можете сделать полноценно симхасану, как я показал в видео, ссылка будет в описании, и провести гигиенические процедуры, промыв при этом слизистую носа, пополоскав горло, очистив миндалины. Всем здоровья и не болейте!